скучно что-то. И в школу скоро. О, девочка. Девочка, а ты не видела мой кошелек? Нет, не видела. Ладно, может пойти помочь этой девочке. Нужно помочь этой девочке, пока она не ушла. Девочка, я помогу тебе найти кошелек. Как тебя зовут? Меня зовут София. А меня Саша. Так мы вдвоем с тобой не найдем. Ты идешь туда, а я туда, на траву искать. Окей. Где же он? Ого, вот чей-то кошелек. И еще один. Нужно позвать Софию. Нужно догнать Софию. София, я нашла чьих-то 2 кошелька. Это случайно не 2 твоих? О, спасибо, это мои. А это тогда чей? Нужно пойти обстучать весь дом. Я. Нужно обстучать все квартиры. Никто не открывает. Ладно, пойдем так на 4-й. Мы никого не нашли. Девочка, это твой кошелек? Ура! Нашли наконец. Ну ладно, пока.